Посыпал мелкий снежок. Потом прекратился. Ветер слабо раскачивал верхушки деревьев. Трава, опавшие листья, ветви. Все поблекло, посветлело от холода. Но лес стоял еще большой, красивый. Только пустой и печальный. Ворон сидел на суку и думал свою старинную думу. Опять зима. Опять снега все заметет, завьюжит. Елки заиндевеют. Ветки берез станут хрупкими от мороза. Вспыхнет солнце, но ненадолго, не ярко. И в ранних зимних сумерках будем летать только мы, вороны. Летать и каркать. Полетаю, подумал ворон и неожиданно легко соскользнул с насиженного места. Карр! Ворон летел, почти не двигая крыльями, чуть заметным движением плеча выбирая дорогу между деревьев. Никого. Куда же они все попрятались? И действительно, лес был пуст и сер. «Сер!» — вслух сказал ворон и опустился на старый пень. Кар, кар. Ой, ежик. Уф. Что? Давай здесь передохнем. Ну давай. Ой. О, смотри, ворона. Где? Вон, на старом пне. Ага. Слушай, медвежонок, а пойдем поразговариваем с ней? С кем? Ну, с вороной. А что ты ей скажешь? А ничего. Позову чай пить. Чай пить? Ну, скажу, скоро стемнеет. Пойдемте, вороны, чай пить. Чай пить. Ну, идем. Ну, прям так и скажешь. Прям так и скажу. Ну, ты смешной, конечно. Чай пить. Ой, если она не согласится. Ну, я же только спрошу. Ну, ладно. О. Здравствуйте, ворона. Скоро стемнеет. Идемте чай пить. Не отвечает. Может, не услышала. Громче спроси. Скоро стемнеет, ворона. Идемте чай пить. Я ворон, я чая не пью. Он чай не пьет. А у нас малиновое варенье. Ага, и грибки. Эх, я ж сказал. Я чая не пью. А я медом угощу. Уф. А у нас и брусничка, и клюковка. О, кайф. Ну вот, улетел. Да, вот эта птица.
Будет она с тобой чай пить? Да. О, ворон! Да какая разница, все равно птица. О, позовем. Позвали. Ну и что? Ну, он привыкнет. Представляешь, все один и один. В следующий раз обязательно согласится. Оф. Да, согласится. Ну ладно, идем чай пить. Ага. Оф.